Привет, друзья! Ну вот и к концу осени пришел конец вентилятору. Сегодня мы будем его менять. Так, для начала надо снять 5 шурупчиков. Раз, два, три. Снизу 4 и 5. Так, все открутили. Снимается он довольно просто, легко. Не как на тазе. Хоп. И выболился. Так. Штекер надо отсоединить. Штекер отсоединяем и все. Так, на 6 надо 2 болтика вот этих открутить. Кстати, вот такой набор купил в фикс прайсе. 4, 5, 6, 7, 8 головки. Под отвертку, звездочки. Очень удобно и дешево. Так, вот здесь надо штекер еще отсоединить. И этот сразу отсоединить от вентилятора. Так, остался вот этот открутить. И все. Так, 2 болта здесь открутили. Теперь снимается очень легко. Снимается резистор. Вместе с ним ввалится вентилятор. Ставим все в обратной последовательности. Собираем и посмотрим, что у нас получилось. Кстати, тут вентилятор намного проще разобрать, снять, чем на тринашке. У меня была тринашка. Там было такое ощущение, что сначала двигатель, моторчик поставили, потом начали все остальное собирать. Потому что туда капец как сложно добраться. Здесь намного проще. Открутил 5 шурупчиков, 2 винта, все, двигатель вываливается. Где там? Ладно, потом закрутим. Что, посмотрим, как у нас все это работает, хозяйство. Ну-ка, включаем. Где там? О! Дует вообще отлично, хорошо работает. Так, старый, наверное, уже ремонту не подлежит, потому что месяц назад я его разбирал, снимал, чистил ВДшкой, все. И бесполезно, через месяц он все равно сдох, так что нет смысла чистить, что-то делать. Собираем в обратной последовательности. Все, штекера не забываем, бардачок обратно ставим, закручиваем, подтягиваем и все. Пишите комментарии, ставьте лайк. Всем пока.